Первый день этапа Кубка России сборная Коми осталась без медалей. Золото классического спринта у женщин взяла Наталья Непряева. Первым в мужском забеге стал Александр Терентьев. Настоящая контактная борьба на трассе и сотни болельщиков, несмотря на рабочий день. Чем еще запомнятся сегодняшние старты, в репортаже Виктории Палкиной. С 6 утра тренеры и сервисмены лыжной сборной Коми начали готовить инвентарь. За спринтерскую гонку сменили больше 2 десятков разных вариантов мазей. После квалификации у спортсменов к лыжам претензий не было. У нас сегодня были отличные лыжи, на самом деле, и у всех девчонок, и у всех ребят. Это, в принципе, видно было уже по прологу, когда достаточное количество наших земляков, скажем так, прошло в следующую стадию, поэтому к лыжам вообще нет никаких претензий. Посыпалась наша команда после четвертьфинальных забегов. Если у женщин Наталья Непряева держала лидерство еще с квалификации, то на трассе у мужчин развернулась жесткая контактная борьба. Досадная мелочь оставила без золота и лидера национальной сборной Александра Большунова. Споткнулся перед последним подъемом, и там потерял немного вот эти 1,5 метра, и здесь уже все-таки тоже Александр включился на полную, и вот этого не хватило. Если бы хотя бы чуть-чуть там уже параллельно вышли, там бы мы уже, я думаю, подзарубились. Ну, а так все нормально, все хорошо. К очередному этапу Кубка России на родной трассе команда Коми пришла на 3-м месте общекомандного зачета. И, судя по всему, то самое волнение, о котором говорили спортсмены до старта турнира, и подвело ребят сегодня. Программа составлена достаточно сбалансированно, то есть есть спринт, есть средние гонки, есть и длинные дистанции, то есть есть возможность проявить себя как и спринтером, так и дистанционщиком. Есть масс-старт, есть раздельная гонка. Единственное, что нет индивидуальной гонки классическим стилем, которая считается наиболее подходящий для Ильи Симикова, который сейчас идет вторым в Кубке России после Александра Большунова, для Ермила Вокуева, для Алексея Виценко. Ну, в целом, как бы, да, классический стиль больше как-то, ну, вот, традиционно так сложилось, он приемлем для лыжников Республики Коми. На трибунах болельщики со всей республики. Семья Рябовых из Воркуты специально спланировала отпуск так, чтобы оказаться в эти дни на республиканском комплексе имени Раисы Сметаниной. Мы в Воркуте на лыжах бегаем. Это наш любимый вид спорта. Когда получается посмотреть гонки, это, конечно, шикарно. Это просто шикарно. Это очень важно и для болельщиков, и для спортсменов, и для любителей лыжного спорта, и для детишек, которые ходят на секции, и для нас, людей, которые работают на лыжном стадионе, которые живут лыжным спортом, скажем так. То есть это обязательно должно быть. И мы очень рады, что это у нас есть. Хоть не очень часто, но хотя бы раз в год. Уже завтра спортсменов ждет коньковая гонка с раздельного старта. Потом выходной и закрывает соревнования скиатлон. Болельщиков на стадион доставляют бесплатные автобусы. Виктория Палкина, Роман Боровиков, телеканал Юрган, Сыктывдинский район.